Пазняку. На вуліцы камуністычнай арганізатары спрабавалі правесці несанкцыянаваны мітынг, аднак прыбыўшыя міліцэйскія падраздзяленні не дазволілі гэтага зрабіць. О 5 гадзіне вечара удзельнікі свята разышліся. Олег Лукашевич, Дмитрий Завадский, Сергей Ельбах. Специально для программы. Сегодня в Минске, в день 78-й годовщины образования Белорусской Народной Республики, прошел многотысячный общенациональный митинг. Такой массовой акции на улицах столицы не было уже 4 года. Белорусская милиция пыталась установить железный порядок. Досталось в том числе и нашему коллеге, оператору общественного российского телевидения. По вашим приблизительным прикидкам, сколько здесь людей? Ну, разные цифры называются, но я думаю, 30-40 здесь есть. Заявление белорусского лидера Александра Лукашенко о скором подписании союзного договора безусловно всколыхнули людей. Но мы категорически протестуем, когда всякого рода соглашения подписываются за спиной нашего народа, за спиной наших людей. Мы хотим знать свою судьбу, знать судьбу детей. Народный писатель Беларуси Василий Быков, обращаясь к собравшимся, сказал: «Мы за Россию Сахарова и Ковалева, но мы никогда не поймем и не примем Россию красно-коричневую». Митинг протеста в Минске завершился тем, что его участники собрали несколько мешков с мелкими белорусскими купюрами на покупку, как было сказано, билета в Россию для президента Лукашенко, который туда очень хочет. Единогласно была принята резолюция с требованием к Верховному Совету пресечь посягательство на суверенитет Белоруссии. Затем часть собравшихся направилась к зданию белорусского телевидения, однако милиция не подпустила их к телецентру и постепенно вытеснила демонстрантов с площади перед зданием. С 4 часов дня в Минске все опять стало спокойно. И вдруг, буквально несколько часов назад, пришло сообщение агентства Рейтер из Минска о том, что спокойствие в Минске воцарилось далеко не везде. В сообщении агентства Рейтер говорится о том, что многотысячная толпа после того, как покинула район телерадиоцентра, поняв, что ее требования выполнены не будут, вдруг столкнулась в центре белорусской столицы, разрозненные группы демонстрантов в центре белорусской столицы столкнулись с силами правопорядка. При этом корреспондент агентства Рейтер сообщает, что местная милиция принялась избивать людей дубинками, и некоторые из манифестантов остались лежать на мостовой, по-видимому, в бессознательном состоянии. Вот так выглядит последнее сообщение из Минска на этот час. Вчерашние события, затрагивающие